Общий расклад. Может проиграться не у всех. Что стучит в вашу жизнь? Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, кто дверь открывает и чем сердце успокоится. Итак, смотрим, что стучит. Изменения стучат. Что-то новое входит в вашу жизнь. Возможно, это просто показали Новый год, потому что смена идет. Ну давайте, что гремит в вашей жизни? Человек издалека, который не с вами, вполне может проявиться. Рыцарь жезлов спешит что-то вам сообщить. Так, что на пороге стоит? Рыцарь чаш. Ждите известия. Здесь, смотрите, у вас все рыцари движутся. Человек явно стоит на перекрестке, на дороге. Итак, кто дверь открывает? Либо ребенок, если есть, либо ваше желание встретиться. Чем же сердце успокоится? Шанс дома отпраздновать, встретиться будет.